О чем шумите вы, народные витии? Зачем анафемой грозите вы России? Вы грозны на словах? Попробуйте на деле. Их старый богатырь покойный на постели не в силах завинтить свой измаильский штык. Или русского царя уже бессильно слово, или нам с Европой спорить ново. Или русский от побед отвык, или мало нас, или от Перми и до Тавриды, от финских ладных скал до пламенной Колхиды, от потрясенного Кремля до стен недвижного Китая, стальной щетиною сверкая, не встанет русская земля? Россия начиналась не с меча, она с косы и плуга начиналась. Не потому, что кровь не горяча, а потому, что русского плеча ни разу в жизни злоба не касалась. В руках, веселых только от труда, по добродушию иногда не сразу возмездие вздымалось. Это да. Но жажды крови не было ни разу. И вечно тем сильна моя страна, что никого нигде не унижала. Ведь доброта сильнее, чем война, как бескорыстие действеннее жало. Встает заря, светла и горяча, и будет так вовеки нерушимо. Россия начиналась не с меча, и потому она непобедима. Хотят ли русские войны? Спросите вы у тишины. Над ширью пашен и полей, и у берез и тополей, спросите вы у тех солдат, что под березами лежат. И пусть ответят их сыны, хотят ли русские войны. Не только за свою страну солдаты бились ту войну, а чтобы люди всей земли спокойно видеть сны могли. Под шелест листьев и афиш, ты спишь, Нью-Йорк, ты спишь, Париж. Пусть вам ответят ваши сны, хотят ли русские войны. Да, мы умеем воевать, но не хотим, чтобы опять солдаты падали в бою на землю грустную свою. Спросите вы у матерей, спросите вы у их же жен, и вы тогда понять должны, хотят ли русские войны. Есть такое понятие – русский. Русский дух, муки русской души. Это образ не четкий, не узкий. В нем полей необъятная ширь. В нем отвага и смелость без мер. В нем берез белоствольная грусть, православная, отчая вера. В нем земля, в нем великая Русь. Это чудо, как русскую песню, не отнять, не понять, не объять. Где б мы ни были, русские вместе, несломимая сила и рать.